общем, я сегодня из-за вот этой штуки в носу выспался за последние 5 лет. Я наконец-то задышал. Это у меня была неудачная септопластика, там с элементами ринопластики. Для тех, у кого перебит нос, для тех, у кого там с перегородками проблема, она расширяет ноздри, она так называется на маркетплейсах расширитель для носа или вставки в нос. Прям рекомендую. Отличная штуковина. Воздух поступает в мозг как из трубы.